Девочки, всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. У нас очередной расклад. Наверное, уже по традиции, да? Кусочек мыла опять тут у меня на столе. Так. Вот все время обещаю вам маленький раскладик. Давайте уже маленький сделаем. Ну, давайте. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Вот, собственно, все на этом. Так, что стучит к вам? Карта звезды, звезда, звезды, да. Ну что, мечта какая-то ваша, дорога какая-то ваша, путь ваш, осуществление мечты. Что там? Что там будет? В какой сфере мечта сбудется или может сбыться? Вот представьте сегодня, что вы все немножко ведьмы, потому что я взяла Таро зеленой ведьмы. Тоже давно не работала на этой колоде уже. Так, ну что там за мечта? В какой сфере мечта? Смотрите, колесница. То есть, если это про мечту, то она близка к исполнению, либо уже начала исполняться, либо вы вот прям прорываетесь изо всех сил к своей мечте. Паж жезлов, новая весна в душе, да, может быть, новое начало, новая энергия какая-то в вашу жизнь, да, входит. Смотрите, о ней вы мечтали, ее вы хотели, этой новой энергии вы хотели, этого прорыва хотели. Ну, а чего касается-то? Слушайте, ну, если тут по поводу отношений с королем жезлов, да, допустим, может быть, с места сдвинулось что-то, может быть, тишина между вами прекратилась, может быть, вот это расстояние между вами, да, ушло какое-то, как между небом и землей, да, то есть вот, может быть, чья-то холодность растопилась, поскольку здесь нам вот король жезлов сидит, тут улыбается, радостный такой. Новое начало, быть может, между вами, и все-таки объединение в команду и праздник жизни. Девочки, может, просто вы человека встретили, он вам понравился, да, вот все, вот все. Только не надо из него тут создавать кумира и звезду, девочки, не надо его сажать на пьедестал, а вы уже такие ошибки однажды делали, ни к чему хорошему они не привели. Давайте звездой будете вы, окей? Договорились? То есть вот что стучит в вашу жизнь, что гремит, прямо уже гремит. Ну, какая-то суета, разговоры, быть может, какие-то ни о чем разговоры, да? Суета тоже, которая ни к чему не приведет. Суетитесь вокруг чего-то, из-за чего-то, почему-то. А смысла-то особого в этом во всем нет. Может быть, сплетни какие-то о вас. Слушайте, ну кто-то тут... смотрите как. Если вы решили, что против вас тут кто-то что-то шаманит, колдует, да... вообще, конечно, шанс такой есть, но, по-моему, суетитесь вы зря. Или не зря. Вы боитесь, что этот кто-то сломает все, да, у вас в чувствах, в любви. Боитесь, что страшный суд будет. Почему? Блин. Ну, девочки, потому что... Смотрите, тут какая история может быть. Вот я не знаю, связывать ее вот со стучит. Либо это о другой ситуации. Так, ну смотрите, как здесь получается. Вот мне сейчас идет только одно. То, что... Как бы вам это сказать? Здесь история про бывшего, да, который ушел, но почему-то теперь втихушку ходит к вам. И эта ситуация вам уже прям вот гремит, да. То есть вы понимаете, что поступаете, быть может, не очень правильно, хотя, с другой стороны, уверены опять в своей правоте. То есть вот эти вот колебания ваши, правильно ли я делаю, но это все равно обман какой-то, самообман, вот это вот суета, вот это вот ожидание. Угу.
А надо ли или не надо ли уже мне вот это все? Защищаться от него, обороняться или нет. В общем, вот вокруг короля вот этого вашего, да, бывшего, который грозится тут вернуться в вашу жизнь снова, какая-то суета. И суета не нужна. По идее, вот ваше подсознание, оно знает, как с этим быть. Надо оно вам или не надо. Магия в вашу сторону здесь возможно. От соперницы, я вам говорю, это как вот есть. Опять же, не у всех же проиграется, правильно? Ну, у кого проигрывается, ну да, здесь может быть магическая атака и такая серьезная, я бы сказала так. Может быть, если предотвратить только вот это все, да, и каким-то образом там защиты себе поставить. Вообще подумайте как следует. Вот прежде чем суетиться, да, над этой ситуацией, подумайте как следует. Вам оно надо или не надо? Потому что эта ситуация, она может разломать, в конце концов, вашу стабильность, какую-то вашу девятку пентаклей. То есть только-только вы из какого-то болота начали вылазить, да, у вас все стабилизировалось, и вы можете здесь вот эту ситуацию завершить, потому что к вашей вот этой вот ситуации стабильности подбирается змея, прям змеевка, змеища такая. И вы сами можете открыть ворота для этой змеи. То есть прежде чем начинать вот эту вот ситуацию, она кроме суеты, вот зла, да, какого-то, она ничего не принесет. В итоге вы можете остаться у разбитого корыта. То есть тройка мечей, то, что сейчас вас наполняет, оно может буквально вот из-за этой ситуации опять снова куда-то обвалиться, да, и остаетесь вы реально вот в опустошении, в одиночестве, с разбитым сердцем. Вот что гремит. Дверь откроет. Ну, смотрите, вот перед вами какие-то препятствия, для вас есть какие-то препятствия. Что откроет вот эту дверь, да, что уберет вот эти препятствия, может быть. Будем так рассуждать. Что это может быть? Так, девочки, я не знаю опять, является ли продолжением вот этого всего, да. То есть, смотрите, здесь уберет препятствия из вашей жизни и откроет перед вами дверь, да, допустим. Или какая-то дверь перед вами откроется, или вы ее откроете. Это будет только выход из иллюзий, понимаете? Вам выйти из иллюзий надо, и эта дверь откроется. То есть вот из двойственной ситуации из этой нужно выйти. Мое, не мое, надо, не надо. Скорее всего, да, здесь вот связь есть между стучит, гремит и дверь откроет. Вот, не нужна вам эта двойка пентаклей, вот эта двойственная позиция непонятная. Из этого ничего не вырастет, девочки. Двигайтесь к новому уже. Тут, говорят, энергии хватит и на новые отношения, и на новое начало, и на творчество, и на приход к чему-то стабильному, и на встречу нового человека в своей жизни. Вот так вот. Лишь только всего лишь нужно выйти из иллюзий, да, и высвободить себя вот из этой двойственной, из какой-то позиции. Ну, здесь как-то вот так. Ну, и чем ваше сердце успокоится? Ну, вот выходом, может быть, из ситуации. Опять же, ключом, да, который откроет эту дверь. То есть, смотрите, если перед вами нет сейчас даже вот этой двери, да, то если вы выйдете из иллюзии, из двойственной ситуации, то вам не только дверь покажут, блин, еще и ключик дадут. Что будет этим ключиком? Да выход в новое. Выход из ситуации, когда вы нифига не знаете, как вам поступать. Колесо фортуны, да, то есть оно выкатит вас из этого повешенного, оно вытащит вас из этой тяжести, да, то есть вот дадут вам ключ, освободиться от тяжести, выйти из повешенного, в конце концов. Возможно, вы повисели там и достаточно долго, да, все колесо поворачивается, и вы, естественно, тоже поворачиваетесь вверх ногой, все, вы не висите больше вниз головой. Вы нависелись, вы увидели ситуацию по-новому, переоценили. То есть, смотрите, вот убрать двойственность из вашей жизни, вот эту вот, да, вот иллюзии вот эти вот, выйти прямо из них, прям заставить себя выйти, вот взять себя вот так и вытащить оттуда. И, пожалуйста, перед вами куча всего и куча нового. Перспективы, девочки, вот они. Выход из Луны, наконец-то. То есть из неясной, из мутной, из непонятной, из нездоровой ситуации, я бы так сказала. Ну да, то есть можно будет уже что-то делать, что-то планировать. Хотя бы планировать для действий, для дальнейших, да, или планировать дальнейшие действия. То есть
И дверь откроют, и ключ дадут, и этим успокоится ваше сердце. Перестать быть в двойственной позиции. Надо, не надо, хочу, не хочу, убирать, не убирать, выбирать, не выбирать. То есть вот что-то одно нужно все-таки, определиться как-то нужно. Тогда вот оно вам все. Девочки, чтобы пойти к новому, ну вот 100 раз говорю на каждом раскладе, надо выпутаться из старого. Потому и сил у вас сейчас нет, но они появятся. И потому что в зависимых вы отношениях, даже если отношений уже нет как таковых, да, они... То есть тот, с кем у вас в голове ваши отношения, у него уже другие, возможно, отношения, а вы все равно вот еще считаете, что у вас есть отношения. Нету их здесь. Поэтому, чтобы не блуждать здесь по темному лесу, да, вы уже нависелись вниз головой, вы уже тут должны были переоценить все на свете. И вы знаете уже этот путь и эту дорогу, вы все это уже знаете, да, вот она звезда, с чего началось, тем и заканчивается. И дорогу вы знаете, и фонарик у вас есть, и под другим углом вы на все посмотрели. И знаете вы, как вам поступить, просто здесь, может быть, воли, мужества не хватает. Девочки, должно хватить, надо, чтобы хватило. Иначе вот эта вот тройка мечей, да, она тут вам снова маячит перед вашими глазами. Идите в трансформацию, идите в перемены, делайте свой выбор. Это даст вам стабильность, это даст вам выход к вашей мечте, да, это даст вам дальнейший путь, перспективы, планы, их реализация. Ну и, в принципе, удовольствие даст тоже, да, от проделанной над вами же самой работой. Тройка кубков, 9 кубков. То есть кайфанете еще от того, что вы справились с ситуацией. А как с ней справиться? Да просто вот принять решение, девочки. Выйти из кризиса, пойти в новое. Не раздавать, не разбазаривать свою драгоценнейшую энергию направо-налево. Не надо, понимаете? Потому что у вас у самой ее не очень-то уже много осталось. Да вы уже сама в таком вот немножко в бедственном положении. Отпустите себя из прошлого. Вы так давно уже в этом во всем варитесь. Отпустите себя, девочки. Ну и победите вы при этом. Так что, ну вот как-то так. Здесь будет выход и из иллюзий, из страхов, из всего. Отпустите сами себе, дайте дорогу. Вы сами себе шлагбаумов наставили. Так что выпускайте себя, девчонки, из темницы. Выпускайте себя к своей мечте, выпускайте себя на свободу. Возвращайтесь к себе. Препятствия с вашей дороги уберут. Может, высшие силы, да, помогут вам. Может, вы сами себе, может, предки вам помогут, да, ваш род. И не только дверьку покажут, но и ключики в ручки вот принесут, дадут. Если вы захотите, конечно. Все, девочки, всем пока.